Моя история никому не поможет, но я ее все равно расскажу. У меня был очень плохой сон, я тревожница, ты знаешь, вот этот невротизм. Когда мы там первый пул женского снимали, я за три дня перестала вообще спать. То есть если что-то предстоит, у меня Да, сна вообще нет. сна нет, все, заснешь в 4, проснешься в 7 и больше не можешь. И у меня получилось, что когда было мега стрессовое событие в жизни, когда у мамы был инсульт, у меня, видимо, перезапустилась нервная система. Это, видимо, так для меня было ужасно, что я стала засыпать, я не успеваю голову донести до подушки, и меня уже вырубает, и вот на 8 часов. И вот уже 6 лет я вот так сплю.